Всем доброго дня. Вот, наконец-то купил банную печь компании Березка. Печь в разрезе выглядит так. Визуально будет выглядеть так. Вот. Это с открытой каменкой. Как указал производитель, толщина стенок 6 мм. Толщина жароприемной трубы, которая, видимо, где-то вот здесь, 8 мм. Сталь 0,9 Г2С, по-моему, так. Почему именно эта печь? Хотелось печь, чтобы была... Ну, есть и чугунные печи. Сначала, конечно, рассматривал чугунную, но цена. Это мне получилось в районе 15 тысяч рублей со скидкой. Будет она вся в камнях, не будет инфракрасного излучения. Что еще? Ну, приточная затяжная вентиляция не сделана. Будет под печь. Приточка вытяжная обратно. Что хочу сказать. Ну, лично думаю сделать, вернее, с этой печью. Здесь углубление, здесь с 3 сторон, так раз, два, три. Ну, с 4 практически. 3. Будет камень навален. И здесь, я думаю, сделать как бы закрытую каменку. Что-то оградить. Думаю, плитами вот из того же только хлорита продают плитку такую, да? Толщиной она там 3 сантиметра, ну 30 миллиметров, наверное, да? Вот как это сделать? Сделать отверстие, заливную горловину, чтобы закрытая каменка и паровая пушка была. Потому что у данного производителя есть еще печи. Воевода, не помню, но она выше. Почему, кстати, да, еще такая модель? Она для моего парильного помещения по размеру дошла выше. Это 70 на 60. Высота 70, диаметр 60. Каминная дверь, что не хотелось со стеклом. Стекло, конечно, в комплекте идет. Дверь чугунная с возможностью регулировки тяги, да? Закрыть, открыть. Вот. Под бронзу, да, покрашено. Как есть один из классных обзорщиков, Анатолий, посажено стекло на рамку, он все говорит, это хорошо. Зольник. Здесь отверстие, я так понимаю, он делал тоже обзор на одну из их и печь этой компании, чтобы, видимо, стекло не коптилось, данное стекло. Внутри, наверное, видно. Края скошены снизу, да, чтобы, как тоже говорит профессионал, зола скапливалась вниз и сваливалась зольник. Такие сварные швы аккуратные. Здесь вот побольше в углу. Дымовые каналы. 2 дымовых канала. Газоканала, так правильно, не знаю. Видимо, вот это жара. Остальная плита. Толщины толстые. Там 6-8 мм, смерить пальцами нет возможности. Это зольник. Это их брошюра. Вот. Да, кстати, вот данная печь Викинг 15 у меня. Вот она. Только дверь здесь другая, Викинг 15. А сначала рассматривал вариант Витязь. У нее закрытая каменка. Но размер великоват. Она уже в диаметре 65 и высоту метр. Совсем было смотрелось у меня очень громоздко. Данная модель. Но хотя на нее, честно, запал. Именно почему этой компании сначала запал на данную печь. Закрытый камень хотелось. Но я думаю, я организую. Что тут еще? Вот эти плиты, как правильно их назвать, они якобы должны вставляться. Классник. И это должно как бы еще увеличить срок службы данной печи, да? Потому что здесь будет самая большая температура внизу, где будут угли. И все, рода предохранителей. Они уже идут за эту сумму. Ну, в рознице она стоит 17 800, если не ошибаюсь. Так, 2. Это заглушка, прочистной канал.
Да, рассматривал. Хотелось, кстати, купить печь производителя Грилда, но вот с прочистным и что-то какие-то отверстия у них там тоненькие. Мало отверстий. Вернее, не мало отверстий, а где дымоход, там что-то уж совсем как-то они маленькие. А я буду топить, наверное, печь не только березой, а что еще со стройки останется, быстро застрется у меня. Вот, кстати. Да, пока в магазине играл в компании, должен быть еще посаживаться вот на эти места. Но его забыли положить, отдать мне. Но как бы я звонил, сказали, да, он есть, все отдадут. Что еще? Что? Ребра. Давайте посмотрим. Ребра. Жесткости при нагреве не дадут вестись стенкам печи. Что еще? Кстати, это вот что за отверстие? Здесь вот еще, видите, есть такие карманчики. Я понял, это что такое. Так. Вот. И, видимо, отсюда будет подсасываться воздух. И здесь сверху будут догорать газы. Да, кстати, да. И здесь я все-таки закрою. И будет у меня мини закрытая каменка. Все-таки я сделаю обязательно. Вот сзади она так будет выглядеть. Мысли также на полу. Тут тоже толщину стали, смотрите, да? Шестерка, восьмерка, не знаю. Померить нечем. Ну что еще? Вот. Ну, купил. Камешки потихоньку буду покупать. Печь сделана в этом году свеженькая практически. Горяченькая еще. Вот высота 710, ширина 600, длина с выносом 585. Да, масса 80 килограмм. Вдвоем ее легко, свободно из газа вынесли, все, да, донесли. Здесь, значит, у нас классник. Это к данной печи шел. Стекло. Чтобы его не разбить. Комплекте. Стекло. Что еще? Да, стекло. Затем шнур. Стекло, шнур. Так, ну, в принципе, вот они, видите, эти отверстия будут тоже подсасывать воздух, тем самым стекло отдуваться будет. Ну, как смог, так снял. Но если какие-то вопросы будут, пишите. Здорово, не ругайте за видео. Я не суперблогер. Вот, печь подбирал себе вот именно по дизайну и по конструктиву. Понравилось. Всем спасибо. Кстати, сама печь, сама баня, куда будет ставиться печь. И вот участок. Тут грязно у нас. Все еще сохнет земля. Все, всем пока. Так буду протапливать первый раз на улице. Наверное, тоже сниму небольшое видео. Ну, естественно, не сейчас. Меня ждут работы на данном объекте, на своем. Буду носить песок. Все, всем пока. Спасибо. Там ставьте лайки или там дизлайки, как говорится. Всем пока.